поддерживали, особенно в трудную минуту, говорили очень нужные мне слова. А дети, бабушкам и дедушкам, я знаю, что дают ту вселенскую всеобъемлющую радость, которая остается в сердце и которая потом живет и дает силы на то, чтобы жить и радоваться жизни дальше. А это у нас, как вас зовут, еще раз для всех? Дедушка Иван. Дедушка Иван. Дедушка Иван. Много ее, но таких красивых, маленьких, дедушки. Ой, замечательно. Давайте дедушка Иван. Представьте мне, помощником дедушки Мороза. В детском саду, особенно в Москве, очень многие молодые родители приводят детей, у которых, по сути, нет бабушек и дедушек. Ну, то есть кто-то приезжает издалека, кто-то из ближнего Подмосковья, но бабушек и дедушек нет. А Степан Семенович у нас оказался филологом, философом и человеком, который на самом деле искренне любит детей. И в какой-то момент, достаточно внезапно, с наступлением холодов, захотелось зажечь камин и создать такую сказку. Вот. Степан Семенович к этому отнесся очень великодушно, хотя это определенно очень большой труд для него — дойти, прийти, расположиться так, чтобы его услышали. Но дети к нему относятся совершенно как к сказочнику, такой Оля Лукоя. Вот. Но только в реальной жизни, когда родители спрашивали у нас, а чей дедушка, собственно, пришел к нашим детям, наш общий дедушка. Вот. А теперь ребята встречают Степана Семеновича как своего общего. Есть сын полка, у нас есть дед полка.